Художня рада потрібна місту дуже-дуже дуже, тому що е, в місті дуже мало проходить дит... е, ну, от як я зі свого боку, е, дуже мало проходить дитячих е, міроприятів. Мер... Е, Детских мероприятий, да. То есть хотелось бы, чтобы были какие-то места, где можно было, допустим, проводить тот же конкурс детского рисунка на асфальте. Дети очень любят рисовать на асфальте, но такого асфальта, на котором можно рисовать, у нас в городе нет. То есть рисуют на аллее героев, на этих кирпичиках. Ну, как бы хотелось бы, чтобы... И э, э, там же, где памятник Ленина, хотелось бы, чтобы было вот, ну, допустим, хотя бы сделано хорошее покрытие. Потому что э, дети, они везде есть, их очень много. И какие-то хотелось бы детские проекты. Много детей творческих, многие хотят участвовать, многие хотят даже какие-то городские конкурсы. Э, хотя бы вот, ну, очень сложно. Допустим, сейчас мы находимся на ремзаводе, детей желающих, а когда мы будем участвовать, а где, а что, а давайте, а давайте мы фонтан нарисуем, а давайте мы там что-то еще нарисуем. Ну, нарисуем, нарисуем, вот сейчас там вот тысяча малюнков за еды на Украину мы намалевали. Нет, яки будут отправлены до российского посольства. Но это как бы хотелось бы какие-то такие больше городских мероприятий.